Здравствуйте, на каком мы канале? На канале Мистер Вены. Ну, показывай, что у тебя сегодня. То есть не на канале Мистер Вены, вы на канале Мистер Дарт Вейдер. Не бойтесь, это маска. Мы начнем с... Видно? Конечно, что это? Смешно. Не, это не то, что мы хотели показывать. Мы начнем показывать «Звездные войны». Начнем мы с нашего агента Калуса. Он такой в шлеме. Ой. Вот в чем был прикол. Шлем вы не пытаетесь с него снять. Это набор «Звезда смерти». Вот его коробка была. Угу. А мы собрали его только сегодня. Ну, если быть точным, не сегодня. Сегодня. Что? Кто-то разломал его. Это Лена разломала когда-то этот корабль, но я и отомщу еще. Соберу и отомщу. Вот ты собрал. Ну ладно. Покажи, какой у тебя корабль. Ну, этого вы дождетесь в конце. Давай. А потом уже будет игра. Вы же любите игры? Обожаем. Ладно, приступим дальше. Вот наш агент Калус, вы видите, он в таком шлеме. Такой. Он безоружный. Угу. Ну, у нас еще не было вторых агентов Калусов. Ну, они такие уже поразличные. Ну, они немного такие хрупкие. Уа! Ну, я же говорила, это я просто со всей силы снимал. И голову отвалился, это вот так. Ладно, давай вам покажем просто его шлем. Давайте. Виден? Виден, да. Вот такой вот он. Классный. Угу. Это шлем злых. Да. У меня только две были эти коробочки «Звездные войны». И, конечно, все злые. Но злые они и не такие уж. Они интересные. Да. Я знаю, такая игра.